Вот это вот все почти. Хуй, ты че упал? Давай стол разберем нахуй. Полезь, я тебе сказал. Блядь, я правда. Молчат, кстати, еще есть? Так-то еще ого! Лес горит. Еще ого! На. Все, полетело, к ебеням. Ебать, давайте фоткаться-то. Вот тебе стол видно. Стол, да, видно. А да, стол-то видно. Поляну хотя бы видно, да? Можешь сосиску. Я с этой сосиску раздобыл. Вот. Сейчас, погоди, ее разогрею. Молчат, сейчас еще будет лучше. Погоди. На сосиску разогрею. Надо это от души тоже. Молчан, блядь, так кидаю шлепка, все тогда, хули. На утро-то вам чего? Шкурить, блядь, на утро нихуя нет, блядь. Погоди. Ну уж кинули, так чего орать-то? Только не мимо кассы. Чисто вот на кассу в магните. Сука. О, заебись, пошло. Как дети в школу. Погоди. Мячик на, этот. На пас. Пас. Давай, бери. Тебе пас кто давал, ебаный в рот вкатываться. Пасы не пропускал. Ты ж в фортуне. Молчан, это был опасный момент. Вся лес горит. Я уже спиной чувствую опасный Опасный момент момент. такой. Ебать! Кто там костер-то фотка? Сука, горячо. Ща, вот опасный момент. Напасни-ка на... Напасну. Давай-ка это напаснем. Давай. Бля, погоди. Сейчас фортуна упадет. На. Гори, так заебись. Погоди, снимай фортуну. Молчан, полотенце мое. Сейчас через костер будем прыгать. Сейчас ты через костер будешь прыгать, слышишь? Давай, напасни туда. Напасну, ща, погоди. Кассу, молчан. Опа-на, все, на. Ну-ка. Как и хотели, да? Ебать, выше меня-то. Сколько Дима костер на руке. Ебать! Во, давай. На все начитали. Ебать, да все Молчат, упали.